Наступающая неделя станет одной из самых решающих, наверное, во всем году. Почему так? Давайте посмотрим, что было до этого, и поймем, зачем нужно наблюдать дальше. Не забывайте подписываться на мой канал, на канал 24, ставить лайки, все это важно. Поехали. Эта неделя оказалась на удивление насыщенной событиями, напоминая о том, что в мире мало что меняется, кроме названий конфликтов. Израиль решил, что достаточно ждать, и начал наземную операцию против Хизбаллы в Ливане точечную наземную операцию. Не успели все оглянуться, как Иран, словно по расписанию, мстительно обстрелял Израиль и пообещал отомстить еще раз. Хотя по результатам этого обстрела скорее просто сдул пыль с э, систем ПВО и ПРО израильских. Израильские военные недолго раздумывали и пришли к выводу, что пришло время показать как на самом деле выглядит месть? Если не трогать врага, исходя из того, что его нельзя уничтожить, далеко не уйти. В конце концов, гитлеровская идеология, даже до сих пор какие-то остатки ее существуют, но, и, но смогли сделать их, скажем так, в приемлемые рамки. То же самое можно сказать, я имею в виду не идеологию, а силу ее сторонников. Значит, то же самое можно сказать об исламских государствах. На пике своих возможностей в 2014 году оно было огромной угрозой миру и Ближнему Востоку. Сегодня это гораздо меньше угроза. Так нужно и относиться к Хизбалле. За политических руководителей ее взялись после Насралы. До, до Насралы это насрала ликвидация, насрала и дальнейшие удары по Бируту. Это были последние шаги вот в этих назовем это красных линиях, которые с точки зрения бомбардировок Израиль не переходил. Декларируется официально возможность дипломатического урегулирования по результатам мощного нажима на Хизбалу. Дипломатическое урегулирование, как мне видится, устраивающее, реальное, крайне трудно достижимо. То есть это должно быть такое урегулирование, когда угрозы северным израильским населенным пунктам отсутствуют. То есть некая демилитаризация приграничия с ливаном очень глубокая. И которая, что очень важно, контролируется. Так, войны на Ближнем Востоке это как сезон дождей в тропиках или зима в Киеве. Каждый раз все начинается внезапно, но всех предупреждали. Иран вроде бы угрожает возмездием за уничтожение верхушки Хизбаллы, но пока ограничиваются только заявлениями. В ответ Израиль плевать хотел на эти угрозы и запускает точечные операции уже на территории Ливана. Вопрос только в том, сколько еще таких точечных операций нужно для того, чтобы начать... Чилась повномасштабна війна, з одної сторони, вона напащається властями для Ірану. Дуже важливо зберігати формат опосередкованого проксі протистояння. Ізраїль в свою чергу хоче втягнути Іран у пряму війну, бо він вважає, що таким чином у такій війні Сполучені Штати і країни НАТО стануть на бік Ізраїлю, і він переможе. Тобто стратегічно Ізраїль програє в такому форматі проксі протистояння, як ми бачимо, тому що ну якби Ізраїль веде повноцінну війну, де декілька фронтів наражаючи на небезпеку своє населення і економіку. Ну, плюс поляризуючі думки всередині ізраїльського суспільства щодо того, власне, що робити, як завершувати війну. А в той же час як Іран може тримати дистанцію і комфортно себе почуває. Ну якби по суті воюючи за рахунок інших чужими руками, і навіть там ліквідація Хамас не буде, ну це удар не по Ірану безпосередньо. Тобто, вони, в принципі, наскільки я оцінюю, вони готові навіть на таку жертву. Даже на послабление Хезболы лишь стратегично подрывать позиции Израилю в регионе у світі, что, власне сейчас, на мою думку, и отбывается. А может быть, они работают над созданием буферной зоны на территории Ливана, но точно декларируют то, что они должны обезопасить свои северные территории и вернуть туда людей. Насколько это будет просто, очень вряд ли. Навіть загибель Хасана насроли нічого не змінить, тому що такі організації, як Хезболла, Хамас або Рух Анцрула ємецьких хуситів, вони дуже тісно переплетені з, з суспільством, з якого вони виросли, тобто соціальною базою своєю. Хезбола особливо, тому що ну Хезбола ж, окрім військового крила, має політичне політична партія в Лівані. Тобто вони ж не просто там якісь там бандюки, які бігають там з автоматами і гранатометами і там стріляють по всіх. Тобто ну, це політична партія, має представництво в уряді, в парламенті, в різних державних інституціях. В них є розгалуження у вигляді благодійних організацій. Все события на Ближньому Востокі зависят від США, а США водиться, зависят От выборов Джо Байден, как опытный шахматист, продолжает двигать молча фигуры на доске, обещая великие дела и многозначительно кивая на Украину. На предстоящем Рамштайне юбилейном 25-м рамштайне скорее всего будут новые заявления о поддержке Киева. Но пока Байден старается держаться в стороне от реальной драки на Ближнем Востоке, говорит, что не очень он одобряет, и Белый дом, в принципе, одобряет удары по нефтяным месторождениям и по нефтяным мощностям Ирана. Ему выборы важнее, и это логично. Но Байден таки сделал несколько заявлений, на которые нужно обратить внимание. Про то, что Байден может в этот период надать поштов до вступу Украины в НАТО. І це теж дуже важливий момент, який обговорювався ще перед візитом Зеленського до Сполучених Штатів. Може це статися чи не може я? Прихильник того, що якщо Байден хоче війти в історію, як політик, який запросив Україну до НАТО, дав зелене світло, ну це дуже круто для такої політичної кар'єри яскравої. Це було б дуже круто. І я взагалі розглядаю пакет і дозволу вийти в глиб території і надання поштовху. Не можу сказати категорично, що це буде запрошення, але якийсь от. серьезный сигнал для партнеров по НАТО, был бы очень важен и Украине на этом этапе. Тем временем в России ищут новых врагов. На этой неделе их роль исполнять назначили тех, кто за Child Free и Венкоров Первых критикуют как врагов народа, а вторых уже начали арестовывать и избивать. В общем, традиционный набор инструментов контроля над внутренними процессами, когда внешние дела идут не так уж и гладко. Но если законопроект о Child Free остается законопроектом, то военблогеров, некоторых так называемых военных корреспондентов, начали избивать довольно конкретно. Продолжается скандал с отправкой на убой дронщиков Российской Федерации. Ну, в принципе, всех отправляют на убой, поэтому это неудивительно. Удивительно, допустим, то, что за последнее время несколько тысяч доносов было, ну как, совершено, собрано в Российской Федерации. Это становится уже такой себе привычкой и э, доносить э, считается правильным а с другой стороны репрессивные практики э, властей в отношении инакомыслящих совершенно безумные какие-то уголовные дела за высказывание по вот этим новым законам о дискредитации армии о фейках и так далее все это порождает у населения страх и э, э, это тоже подстегивает к тому чтобы заниматься доносительством Опять-таки, не стоит исключать и условно-квартирный вопрос: да, когда инструмент доносительства используется для достижения каких-то своих личных выгод, когда донос пишется на коллегу по работе, на соседа, иногда доносы пишут внутри семей, на членов семей друг друга. Поэтому все вместе это как раз и приводит к тому, что это явление становится все более и более распространенным. Кремль, как и ожидалось, продолжает размахивать ядерной дубинкой. Варвар со временем не меняется. Если у него есть дубина, он будет и махать. Но это не значит, что Запад должен этого бояться. Скорее всего, ждут, когда Кремль поймет, что размахивание дубинкой уже не впечатляет. Выкорыстание, даже тактичной ядерной зброи, даже в каком-то обмеженном, на обмеженной какой-то территории, потягивает за собой не просто а концептуальные, А такі глобальні зміни е, по відношенню до них, і в першу чергу з боку е, країн, які їх підтримують, це Китай і Індія, які неодноразово буквально Китай десь пару днів назад черговий раз заявив, що не, е, не розуміє і не сприйме використання ядерної е, риторики і зброї проти держави, яка не має такої зброї. В Украине события тоже накаляются. На этой неделе стало известно, что украинские силы обороны вышли из позиций под угледаром, которые удерживались годами. Но вопреки истерикам российских медиа, кстати, и либеральных медиа, которые якобы против российской власти, никакой катастрофы не происходит. Впрочем, новость о самоубийстве украинского командира, чье подразделение отказалось идти на помощь в Угледар, подчеркивает моральное давление на фронте. Ну, говорить о развалі фронту явно преждевременно. Ріменним. Ну, дивіться, у нас на, на жаль є багато речей, коли м, м, певна локація тримається через політичну доцільність. От місто Бахмут, фортеця Бахмут о, це ось медійність. Але військові казали, що півроку його можна було як відхідходити до часового яру. Не нести ті втрати, але ну було ухвалене рішення. Треба тримати. Ми не знаємо всіх розкладів, всі як там які карти маю на увазі оперативні гральні, розкинуті. Які сили росіян? Чи це остання спроба? Чи це там ще буде 100-500 різних спроб і. Місто впаде, це видно тільки на землі. Як на мене, якщо є загроза оточення, то треба дійсно виходити, залишати локацію, залишати місто, відходити на інші рубежі і завдавати Росіян втрати втрат в обороні і не втрачати наших людей в оточення. Любые внутренние страхи проще контролировать с помощью других страхов перед государством, пока на фронтах затишье, репрессии в России набирают обороты. Все это вместе с ситуацией на фронте и с Ближним Востоком подводит к одному. Идет подготовка к какой-то новой волне конфликтов. Израиль и Иран движутся к прямому столкновению. США продолжают играть в политические шахматы и ждать выборов. Россия погрязла в собственных внутренних репрессиях, спорах и прикрывается ядерными угрозами которых ну на самом деле не то чтобы никто не боится, остерегаются, но на самом деле всерьез не относятся. Во всяком случае, после взрыва сармата прямо на полигоне. Этот мир слишком мал для тихой жизни, и прошедшая неделя только подтверждает это. Я надеюсь, что следующая неделя нас точно не разочарует. Давайте следить за событиями вместе. Подписывайтесь на мой канал, на канал 24-го. Все это очень важно. Не устану это повторять. Ставьте лайки для того, чтобы YouTube увидел, что это. Это и другие наши видео нужно показывать большему количеству людей, ну и показал большему количеству людей. Берегите себя!